Василий Степанович Межевич. Журналист, критик, переводчик, поэт, автор водевилей. Родился 22 февраля 1814 года в Ставрополе в семье титулярного советника. Воспитывался в пансионе своего дяди Алексея Болдырева, который в 1832 году стал ректором Московского университета. В этом же году Межевич уже окончил словесное отделение Московского университета. Работал корректором в университетской типографии, затем преподавал словесность и логику в Московском дворянском институте. Публиковал в журналах «Телескоп» и «Молва» рецензии и стихи. В 1837-39 годах сотрудничал в литературных прибавлениях к «Русскому инвалиду», был редактором в литературной газете. В 1839 году переехал в Петербург, назначенный на должность редактора газеты «Ведомости Санкт-Петербургской городской полиции». Некоторое время руководил критическим отделом в «Отечественных записках», но потом на его место был приглашен Виссарион Белинский, с которым Межевич дружил. Однако после назначения Белинского их отношения испортились. Межевич стал сотрудником «Северной пчелы», где писал под инициалами ЛЛ критические статьи и театральные рецензии. Увлекшись театром, Межевич в 1840 году создал два водевиля «Выжигин» и «Друзья-журналисты», которые были поставлены в Александрийском театре в этом же году. Под инициалами ВМ в 1842 году в Петербурге он издал свой поэтический сборник «Колосья» и несколько переводов. В 1843-46 годах был редактором журналов «Репертуар русского театра» и «Пантеон», в которых печатал кроме рецензий, фельетоны и биографические статьи. В начале 1849 года у Межевича умерла жена. Он много пил, играл, растратил казенные деньги, за что был уволен со службы. Умер Василий Межевич 7 сентября 1849 года, 35 лет от роду, от холеры, в полном одиночестве. Василий Межевич является также автором стихов к известной песне «По морям, по волнам», взятых из его драмы «Артур» или «16 лет спустя». Черный ворон, эх, мороз, мороз. Что за песни, распевает наша Русь? Уж как хочешь, брат, хоть тресни, так не спеть тебе француз. Золотые, удалые, не немецкие, русские живые, молодецкие. Как затянет, как зальется православный наш народ, ведь откуда что берется, прямо к сердцу так льнет. Запоет про темную ночку и про белые снега, про купеческую дочку, про шелковые луга. Руси песня та могуча, широка и глубока, и свободна, и гремуча, и привольна, и звонка. Да как гаркнет и калина, не шуми дремучий бор. Чуешь, Руси исполина, и раздолье, и простор. Руси песня та могуча, широка и глубока, и свободна, и гремуча, и привольна, и звонка. Вот так песни, вот так песни распевает Русь. Что за песни распевает наша Русь?
Уж как хочешь, брат, хоть тресни, так не спеть тебе француз. Золотые, удалые, не немецкие, песни русские, живые, молодецкие.